вам Путин объяснил сто раз уже. Там Моя не ум... на Путина. Ну, вот мое мнение так... точно такое, как у Путина. То есть ты такой же отбитый, да, как и Путин. Я такой же нормальный человек. А такой в чем нормальность? Он. А в чем его плохость? Или ненормальность? То есть напасть на чужую страну, убивать людей, уничтожать города это нормально. Это вы имеете в виду... Э, да, это Донбасс. я вас имею в виду, да, да, да. Это вы имеете в виду, как вы на Донбасс 8 лет утюжили его? Вы это имеете в виду? Слушай, э, расскажи мне, что утюжили за 8 лет. Ты можешь мне показать, что 14 утюжили? Тысяч погибших. 14 тысяч погибших. 14 тысяч погибших. Да, вам этого мало? Есть фамилии, доказательства? Да, есть. В ООН. зайдите и посмотрите. 14 тысяч погибших россиян? Украинцев. А мне кажется, россиян, которые туда незаконно зашли. Они украинцы, которые там жили? Нет, прикинь, не украинцев Мы жили с украинцами нормально 30 лет. народ рот я тебя не спрашивал. Когда я говорю, не надо свою хлеборезку открывать. Вы их поэтому бомбили? Ваши соотечественники. И вы их бомбили? вот то, что у тебя во рту потом будешь разговаривать.